Доброе утро. С вами Цыганова Галина. Вы знаете, ранним утром еду в город Мытищи. Замечательный город со свежим воздухом, с замечательной большой инфраструктурой, развитой. И вот сижу и думаю, или еду и думаю, есть ли однозначный ответ на вопрос, где лучше жить? За городом на свежем воздухе или в Москве около метро? Я бы его отнесла, наверное, к разряду таких споров, что лучше, Samsung или iPhone, Mercedes или BMW. И однозначного ответа, наверное, не существует. У каждого человека есть свои приоритеты, свои желания. Кто-то хочет наслаждаться свежим воздухом, красивыми видами из окон, рядом лес и так далее. А кто-то хочет в течение 2-3 минут добегать до метро, но в то же время жить совсем небольшой квартирке. Мы едем смотреть тоже не очень большую квартиру. Однокомнатная квартира с ремонтом, в новом хорошем районе, но где уже великолепная развитая инфраструктура. Ну, давайте сейчас доедем и посмотрим.